Приветствую вас, драгоценные подписчики и гости моего канала. Сегодня в Израиле празднуется так называемый еврейский Новый год, хотя это не Новый год, это на иврите звучит Рош Ашана, то есть глава года, а на самом деле это библейский праздник, который называется Зихрон Труа, то есть память трубного зова. И смысл у этого праздника очень глубокий. То есть мы в этот день должны вспоминать трубный зов. И трубный зов для еврейского народа во все времена, особенно в Библии это описывается, был особым призывом к тому, чтобы народ обратил на что-то внимание. Это был призыв к какому-то действию, или это был призыв тревожный. И мы знаем, что, допустим, в Новом Завете самое ожидаемое всеми христианами событие, то есть взятие, восхищение церкви, произойдет при последней трубе, когда вострубит архангел, и мертвые воскреснут, и живые будут взяты навстречу Господу в воздухе, как мы читаем. Это самый такой волнующий и опутанный всякими толкованиями и легендами, и мнениями, который производит разделение праздник. Но сегодня мы поговорим о библейском смысле и значении привлечения внимания трубным зовом. Кстати, это не всегда труа или трубный зов, это не всегда трубный зов, это просто может быть какой-то очень сильный вопль, крик, который он очень резкий и протяжный, долго звучащий. И когда религиозные иудеи в Израиле производят через бараний рог вот этот шофар, трубный звук, то он имеет несколько разных вариантов. Начинается с длинного протяжного, потом укорачивается, и потом такие короткие звуки. То Зихрон Труа, это память трубного зова, это именно длинный, резкий, протяжный звук. Мне это сейчас важно. Важно для нас библейское значение привлечения внимания народа к происходящему. Это означает, что сам народ на это происходящее внимание не обращает. А на что мы обычно обращаем внимание, как люди, это не только народ Израиля, это все мы человеки, да, и у нас есть определенное человеческое настроение, и нас привлекают какие-то события, которые резкие, опасные, может быть, трагические или очень смешные. Вот. Но сейчас смешного в мире мало, очень много трагедий, и глаза всех устремлены именно на это. Но при этом праздник трубного зова напоминает нам обратить внимание на то, что происходит, как будто на виду, но и не на виду. Как будто у всех все это видят, но не все замечают. Неделю назад закончился саммит Большой Двадцатки в Индии. Само по себе событие обычное. Собрались, Большая Двадцатка, хотя там не было представителей, там не было президента России, не было президента Китая. Вот. Но и когда люди говорят о том, и в новостях я посмотрел, что говорят о происходящем, упускают один очень важный момент, хотя он прозвучал там, и это имеет очень серьезную библейскую перспективу, пророческую, потому что исполняются пророчества, которые мы все читаем в Библии, но зачастую не придаем значения тому, что происходит вокруг нас, и не видим, что это уже начинает исполняться. Мы как-то с вами уже говорили по поводу пророчества Иезекииля 38-39 главы о войне Гога и Магога, когда коалиция врагов Израиля пойдет войной против Израиля. И исходя из этого пророчества, видно, что перед этой войной в мире будет очень сильный упадок экономический, а в Израиле будет расцвет. И это именно приведет к тому, что враги нападут на Израиль. И на саммите вот этой Большой Двадцатки в Индии произошло такое событие, которое на самом деле имеет мировое значение. Хотя это как-то, особенно в русской информационной среде, пропускается просто, не замечается. А это имеет очень важное значение. Речь идет о том, что одобрен проект экономического коридора от Индии через Ближний Восток, в частности через Саудовскую Аравию и Израиль в Европу. То есть в Израиле сейчас открывается окно в Европу.
Что это, о чем это говорит? Идет речь о том, что будут проложены железные дороги, соединяющие Индию в конечном итоге с израильским, скорее всего, портовым городом, скорее всего, это будет Хайфа. Эти железные дороги и трубопровод жидкого водорода, по-моему, какое-то энергетическое там топливо будет, по-моему, идет речь о жидком водороде. Железные дороги, порты будут соединять, сделают возможное беспрепятственное и быстрое торговое сообщение между Индией, как мы уже сказали, через Саудовскую Аравию и Израиль, и оттуда будет все направляться в Европу. Мы уже знаем, что и нефть есть варианты, газ, доставки в Европу через Израиль с арабского континента, и также очень большой игрок, вот этот экономический и политический сейчас, который все больше и больше вес обретает в мире, это Индия. Индия соперничает с Китаем за влияние и финансовую свободу на Ближнем Востоке и вообще на всем юге. И вот так называемый глобальный юг. Индия захватывает все больше и больше партнеров, приобретает все больше и больше партнеров, с которыми начинаются более серьезные торговые взаимоотношения. По-моему, Индия сейчас уже даже обогнала Китай по количеству населения, а по валовому доходу на душу населения она уже вошла в 5 самых крупных стран, если я не ошибаюсь. По-моему, такие данные на сегодняшний день. И это как-то не сильно афишируется, не сильно замечается по понятным причинам, особенно в русскоговорящей среде. Соответственно, вся торговля вот всего этого огромного южного региона, начиная от Индии и включая арабские страны, будет сосредотачиваться в Израиле и оттуда переправляться в Европу. То есть это приведет к очень серьезному экономическому всплеску, развитию всего региона и в частности Израиля. И Индия выходит все больше и больше на передний план в противовес Китаю. И это очень интересно, что из этого выйдет, потому что проект одобрен, проект уже есть. Конечно, его воплощение займет еще достаточно времени, но мы видим уже то, куда все движется. Итак, вот этот еще один трубный зов, который напоминает нам сейчас обратить внимание на события, происходящие в мире, потому что мы находимся в самой гуще тех событий, которые были предсказаны еще задолго до сегодняшних дней, за тысячи лет. Итак, благословения всем драгоценные. Кто еще не подписался на мой канал, подписывайтесь. Мы еще будем рассматривать мировые события в библейской перспективе, в свете пророчеств, видеть заранее, куда направляется весь мир. И в конечном итоге мы увидим и восхищение Церкви, и пришествие Господа нашего Иисуса Христа. Благословения вам всем. До новых встреч.